Бэнг. Кнопку. Right-клик. Вау! Это было эпичное появление. Лучше говори, четче. Вау, все заново. Ой, опять защебетала. По-нормальному говори. Вы неудачный кадр поставили. Раз, два, три. Вау! Всем привет, это было эпичное появление. Сегодня мы будем делать костер, пионерский костер. Да, вот так вот называется, костер, пионерский костер. Мы вообще не знаем, как его делать, но мы прочитали инструкцию в интернете, поэтому мы сейчас будем делать его по инструкции в виде конуса, обложим камнями. Что у нас получится, вы увидите дальше. Суть будет такова, что мы вот эти вот камни положим вокруг и будем, чтобы очаг возгорания не пошел дальше, мы его... Видали, какие умные слова Диана знает? Да, короче, и мы будем постепенно докладывать дрова, там еще листья, всякие вот эти вот штучки, которые быстро выгорают. Также еще покладем солому, а внутрь запихаем картошку, чтобы она пожарилась. Классная идея. Видите, какое у нас уже основание для костра. Что мы теперь делаем? Мы вкладываем картошку вот сюда, вот по солому, не в мусор, а в солому. А наверх уже кидаем ветки всякие. Картошка по центру и внутри тоже, чтобы все прожарилось. Получился у нас на первое время. Скоро будем еще долаживать. Спустя 8 с лишним часов, да блин, давай от солнца отойдем. Давай, раз, два, три. Спустя 8 с лишним часов, а точнее, Милана, отойди. Спустя 8... Да, Милана! Это будет в кадр неловкий. Короче, спустя... Это музыка заиграла. Спустя 8 с лишним часов, а точнее 21 минуту, мы доделали наш шалашик, а точнее костерчик. У нас произошли несколько изменений. Мы добавили сюда воду. Вот, смотрите. Вдруг, на всякий случай. 2 штуки, вдруг пожар. И у нас тут растения. Мы будем поджигать, но мы не покажем вам спички. Вы только можете вот так. Поняли, да? Да. Офигеть, эпично, скажу честно. Ты не воду неси, воду неси. Нет, пусть горит. Вау. Пока... Зови, Саша. Вообще класс, да? Вот такой вот у нас шалашик. Лена, Ну, ну я костер снимаю, тебя не надо. давай скорее. Что это было? Дети, отходите! Что ты свой этот беленький поставила там? Миау, Вот и догорает наш он костер. сейчас упадет. Дориме, когда он упадет. Мы поджигаем воду. Поджигаем. Вот. Смотрите, как эпично, а? Все, и воду бери. Нет, зачем? А, нет. Там же еще картошка жарит. Да, у нас там еще картошка жарится. Да, Милана, я занята. Ребята, если вы хотите такой же костерчик, смотрите это видео до конца. Ну, хотя бы уже все видели. Ну, все. Вот и прокачать костер. Не очень эпично.
На самом деле воняет. Ну, она хочет как в сказке растать. Вот так вот. Давайте споем песню у костра. А как делать? А какую песню? Нет, я хочу, нет, я хочу. Туфли я. Не хочу. Давайте споем песню «В лесу родилась елочка». В лесу Родилась. дурочка в лесу. Она жила зимой и летом стройная, была худая. Потом пришел Маугли, спас ее. Метели пел что-то песенку там. Спею. Будто спизик спай. Я повелитель огня. Видали, как она повыливает? На что дым все. Жёгся. А, нет. Не жёгся. А ей все прыгать. Тян, давай пой, я это в начало ставлю, хоть и эпично будет. В лесу родилась Елочка, в лесу. В лесу. зимой Росла. и летом стройная, Идём. зелёная была. Метели пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не завязай. Видали, как надо зажигать костры, если у вас нету зажигалок, но есть еще горючие. Если не платили! Вот смотрите, картошечка наша, она уже такая вся испеченная, такая вкусненькая. Сейчас мы Но мы ее не пробовали, но знаем, что она будет вкусненькая. Вкусная картошка, ребята, советую вам сделать такой костер, потому что картошка офигенная, сырая. Ой, вкусная, как тебе сказать. Да, еще мы с майонезом ее ели. Да, а у Ляны еще и с кетчупом. Кетчанезом. Короче, ребята, всем пока, кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, если вы еще не подписаны, и не забудьте нажать про колокольчик, потому что на ютубе уведомления могут не приходить, отойди. Если вы не нажмете колокольчик. А еще, ребят, нас смотрит где-то 30% без подписки. Мы тут скриншот ставим на Дянь нам в лице сейчас. Да, короче, поэтому не забудьте подписываться, потому что мы ждем от вас лайков и подписок, поэтому мы снимаем это чудное видео. Короче, всем